Добрый день, компания Мистер Камин представляет видеообзор топки Эко-Камин Дельта 800. Габаритные размеры: ширина по передней поверхности 92 см, визуально стекло 87 см. Также стоит отметить широкие боковинки, которые дают обзор огня справа и слева. 35 см, полноценная стеклокерамика, позволяет любоваться живым огнем с любого ракурса. Высота стекла у топки 55 см. Эта топка представляет из себя полноценный моноблок, который может являться резервным источником тепла в доме. Сзади топочная камера имеет рубашку для разводки горячего воздуха. Можно отвести тепло в разные помещения. Комната над камином либо за камином будет очень хорошо прогреваться. Специально для этого сделаны два патрубка, диаметр которых 125 мм. У многих заказчиков возникает вопрос, можно ли облегчить топку для заноса ее в дом. К сожалению, это сделать не получится, потому что топка приходит в готовом виде так, как она должна быть установлена. Она специально идет на европоддоне. Вот это у нас транспортировочные ножки, которые жестко прикручены, соответственно, к европоддону. В комплекте, сейчас мы покажем, еще идут ножки с возможностью регулировки по высоте. Подъемный механизм дверки зафиксирован на момент отгрузки. Сзади есть специальные крепления, которые фиксируют стекло в верхнем положении, чтобы его, не дай бог, не разбить. Потому что самая дорогая часть в топке — это как раз-таки прозрачная стеклокерамика. Давайте уберем картонку и посмотрим, что внутри. А внутри у нас находится всегда инструкция, которую обязательно нужно почитать перед установкой, посмотреть. То есть все достаточно подробно написано про топку, как ее правильно устанавливать, какие противопожарные нормы требуются для этого. Здесь у нас находится колосниковая решетка и зольный ящик. Колосниковая решетка достаточно толстая, она изготовлена из чугуна, соответственно, служить будет очень долго и ничего с ней не произойдет, не поведет ее, не покривит. Вот так вот она выглядит. Далее у нас идет зольный ящик. Сюда ссыпается зола, который можно легко вынуть и вытряхнуть. В комплект к зольному ящику у нас идут, соответственно, ножки, которые можно регулировать по высоте. Они из себя представляют вот такие вот штыри. То есть, когда вы занесли топку на место установки уже в дом, вы меняете ножки транспортировочные на постоянные. Не нужно строить никакой подиум из кирпича, либо еще чего-то. Вы можете легко это отрегулировать по высоте так, как вам нужно, под ту облицовку, либо термокороб, который вы запланировали. В зольном ящике у нас есть специальный ключик. Когда камин работает, поверхности его все достаточно хорошо нагреваются. Поэтому, чтобы пользоваться регулировками, которые есть на передней панели у камина, разработан специальный ключ. Очень легко, без варежки, можно регулировать подачу воздуха на горение, а также открыть либо закрыть шиберную заслонку. Итак, мы ослабили транспортер. Чтобы привести стекло в первоначальное положение, нужно его прижать и вот эти двое ушек аккуратно зафиксировать внутрь. С этим справится даже женщина. С другой стороны все то же самое. И теперь у вас дверка опять легко поднимается наверх и опускается вниз. Вот здесь вот у топки предусмотрены небольшие ручки. Чтобы открыть боковое стекло для прочистки, нужно выдвинуть ее в сторону, сверху. И точно такая же ручка у нас предусмотрена снизу. Почистили, протерли стекло, убрали сажу. Все очень удобно и функционально. Чтобы привести стекло в первоначальное положение, нужно его прижать и вот эти двое ушек аккуратно зафиксировать внутрь. С этим справится даже женщина. С другой стороны все то же самое. И теперь у вас дверка опять легко поднимается наверх и опускается вниз. Теперь давайте поговорим о системе двойного дождика, которая предусмотрена в этой топке.
Первый раз воздух вбрасывается в топочную камеру через колосниковую решетку. Можно подойти ближе, и я вам покажу. То есть под колосниковой решеткой у нас располагается зольный ящик. Вот так он выглядит, который имеет прорези. То есть, чтобы дрова у нас начали разгораться непосредственно в первоначальный момент, воздух, богатый кислородом, подается по специальной системе подачи воздуха, о которой мы рассказывали раньше, вот сюда на колосниковую решетку. Дрова у вас начинают разгораться, но на этом не заканчивается. Корпус топки у нас идет двойной, как мы уже обсудили. Стальная конструкция, а дальше она футирована термостойким материалом. Воздух разогревается за задней стенкой и вбрасывается через вот эти 4 отверстия в верхней части топочной камеры. За счет этого несгоревшие частички сажи, дров еще раз воспламеняются, получается завихрение, красивый визуальный эффект, вся топочная камера объята огнем, а также чистый дымоход, плюс больше тепла остается в доме.